Вот, напилил сегодня немножко дровишек для камина. Вот такой у нас валежник везде валяется. Мы его не колем, прям целиком в камин засовываем. Камин большой, греет отлично. А пилю я электрической пилой Makita. Вот, отлично пилит. Уже много лет. Прекрасная вещь. Настоящая, не китайская, конечно. Будем балдеть у камина. Тепло и уютно.